Больше газу надо. Что не так? Надо газу. Все. Все. Дай рукам отдохнуть, я не могу. На самом деле не могу. Ты как? Живой. Ты, блядь, вообще сумасшедший! Что болит? Что целое? Он прыгнул тут на заднем, выкрутил газ и, блядь, в эту сосну. Потому что сцепление не выжил. И развернуло нахуй тебя. Нормально все? Да видишь. Блядь, это дьявол нахуй. Я не понял, как он оказался. Да там вообще было как ДТП просто. Бах! Щепки летят! А, в дерево уебал? Да! А видели видюху, чел на Б. Ну вот где вот сейчас я подъехал к тому отрезку, где мы с тобой ездили вчера, ну, и откуда тоже трохи качается. Нахера ты спрыгивал? Нормально, знаю, блядь. Не знаю. О, красавчик. Я загораю, бля. Ты, наверное, охуел, что он спрыгнул с обрыва, да? Да. Видно было, что он охуел, когда с обрыва поехал. Ну! Да, он почти пролетел эту яму. А себе на сам нарежу. Скрипалово тоже. А тени. Ну газу больше дай бы, да попробуй, что ты там, никуда не упадешь. Вот тебе объясняем. Все ссут, блядь. Ты думаешь, что, блядь, все бесстрастные? Попил.
тушь этого сгорения глаза. Да, посмотри. Посеял вчера. Да. Тоже надо, она ну, нихуя не вырастет. Да, и... Thank you.
меня понесло, на третьей передаче откручиваешься, оттяжку назад. Блять, ну видишь, на третьей у тебя ты газуешь, он еще едет. То есть, нету. Ну меня понесло куда-то, блять, вправо, я не понял, там. Ну почти заехал. Ну не развернуться нихуя, он в песке все плавает. Когда заезжал в этом рыве, там пизда, Леха еще подкопал там. А-а-а. Просто галима в клин, нахуй. Бля, пока его с глубины, знаешь, вынял, нахуй, поставить на. Все? Блять, у меня не получается. Он, блядь, на второй не едет, на третьей скорости сверху уже тухну, понял? Сейчас надо. Вторую, ну уже теряешь нихуя. Надо хотя бы покататься, чтобы сразу в горку, нахуй, сцепление не чувствовать.